Сейчас я нахожусь на плотине, которая ниже Касхара, преграждает течение Северского Донца, подавает уровень воды выше по течению. Вот такая вот картина падающей воды Вот такая вот картина падающей воды. Зрелище впечатляющее. А дальше. Севский Донец продолжает нести свои воды вниз по течению. вот так выглядит плотина и пейзаж вокруг нее. Синий пейзаж.